Привет, сегодня я Кристика. И извините, что я очень долго не снимал видео, потому что я был в больнице. Да. Резал. Кажется, мы будем сегодня играть в метель. Я столько скачал на юмор, подождите. Я скачал, да, вот я уже скачал, метель. Идем. С Новым годом, сестра. Русский, да? Я играю там. Ё-моё, ну... Ты чё? О. Хорошо, допустим, спел Алан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться. Пропускаю небезопасность. Пожалуйста, ты. Ладно, до свидания. Нужно выбираться отсюда. Да, я играла такой ситуацию. Да. Когда я с братом снимал, по-моему, Твою же мать! Кто это там шумит? Да, шумит и шумит. Сейчас было ничего. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Откуда я решил спить? Что, успел? Это стрельба. Вот. Свобода, да. И все раз. А? Так, погоди. Замечательно, у тебя все снеговик. Что-то здесь не так. И так у тебя в башке. Видимо, показалось. Вот. Так. Подожди минутку, просто я не играл в это. Я играл. Просто немножко забыл. Неправильно, сейчас выскажу. В смысле, подождите. Я сразу работаю, пожалуйста. Кто это там шумит? Ты будешь здесь. И давай. Что-то здесь не так. И что, давай, слово. Давай. Рожа, Видимо, что ли, показалось. Так какой был? 5. Я точно знаю. 4 я был. 0. 7. Что не так-то? Не придется больше смотреть рекламу, так все ладно. О. Нифига подарки. Так если подарок можно. Да. Подожди, а если я вот это... Лампочку называют вам? Я не могу смотреть рекламу, офигеть. Я как думаю, естественно. Вот идет. Типа я Кто это там шумит? Я смотрел канал Тупси, так все вам советую смотреть его. Когда это не знаю, сколько лайков наберется. 100 лайков, я сказал, потом ты. А?
Так, погоди-ка. Ты и так немножко... Ты и так немножко... Что-то странный. здесь не так. Не сосал. Все. Видимо, показалось. Да. Франк, я знаю. Францук. Какого черта? Розы успеваем. Розы успеваем. Успеваем, да. Да, только побыстрее. Что-то здесь не так. Быстрее, только, пожалуйста. Быстрее, дядя. Вот и все на месте. Что тут? Ах ты. Палочку. Не, можно я вот календарь возьму? И календарь снизу. Так, шрифтом. Твою же мать! Какого черта? Да, играл ты игру. Ну, пусть это мне красавчик. Давай быстрее! Нет, не буду быстрее. Ну, живо открывай дверь. Фигушки. Побег из тюрьмы нахуй. Календарь я стизал. Я стизал календарь. Ага! Где ты, черт возьми? Без разницы, что я там делаю. Кстати, двинули, сок. Я смотрел канал Топса, и там был все здесь. Ну, тут дальше можно вот так вот. Да. Все здесь один, да? Нет. Понимаю. Разблокируем. Не, я просто так посмотреть. Я просто так посмотреть. Не понял. Собака, да. Но Новый год будет. В целом. Да, просто изи. 8 минут. Назад. А, так у меня все разблокировал, нифига. Брат, конечно, не было. И, кстати, я спросил у них разработчика этой игры. Почему только масок много, а костюм мало. И, кстати, скоро я буду снимать видео про сразу, да, все. Ну, это получается, надо как-то стрим делать. Но стрим я не могу как-то делать. Так что давайте. Всем
Пока. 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 И чтобы в 2024 год было все хорошо. И это было, да-да-да. Все, пока.